29 января. Сегодня у нас метель. Ветер просто с ног сбивает. Вон такая поземка идет. Ага. Я час назад тренировался, пробежал 10 километров на беговой дорожке. В общем, начал я бегать. Ну, естественно, не нужно пропускать наше купание. Так что время восстановиться. Хорошо? Подходите. Я подойду. Идет капец. Все в лицо летит. Шикарно. После тренировки организм восстанавливается после проруби вообще шикарно. Остывает. Все мышцы тоже успокаиваются. Все микроспазмы, какие-то растяжения. Вообще все шикарно проходит. Вообще просто ощущаешь, как будто заново родился. Серега, час уже. Час. Ой, минута 15. Давай. Так. Все, снимать? Все, дядя Гриша пошел, я оделся по-быстрому, даже не вытирался, я в фуфайке. Так что дядя Гриша пошел нырять, тоже быстро, бегом. Блин, ну метель капец, вон, как все сметает. С ума сойти. Дядя Гриша, осторожно. Как? Нормально. О, отлично. Ну что скажете? Да что скажу? Как в такую погоду Отлично купается? купаться, отлично. Давайте, ребята, присоединяйтесь. Очень хорошо, очень хорошо. Очень хорошо, да. Шикарно. Фух, так что вот как-то так. Отличная погода для купания. Отлично. Ой, блин. Что-то вы быстро? Да все, нормально. Ну ладно. Ну хорошо. Этого достаточно. Я вообще после пробежки себя отлично теперь ощущаю. Вся усталость прошла, как будто и не бегал.